Всем привет! А к нам проехала машина на замену масла. Citroenчик. Завели машину, прогреваем до рабочей температуры и сливаем масло. Сейчас ставим аккумулятор на подзарядку. Так, убираем мусор. Ставим аккумулятор на зарядку. И начинаем разбирать. Также клиент жалуется на задние тормозные колодки, трение при езде, слабый накат. Как вы видите, при трении тормозных колодок произошла деформация тормозного барабана. Колодки уперлись в барабан, из-за чего невозможно снять. Oh, inky pinky punky, oh daddy bought a donkey. Oh, inky pinky punky, oh daddy bought a donkey. Donkey died, daddy cry. Oh, inky pinky punky, oh inky pinky punky, oh daddy bought a donkey. Oh, inky pinky punky, oh daddy bought a donkey. Donkey died, daddy cry. Oh, inky pinky punky.